Йоу! Очередное видео для небольшого нашего клавиатурного комьюнити. Сегодня ко мне приехал комплект новых переключателей. Будем их ставить, будем тестировать, будем модифицировать мою клаву. Итак, это линейные свечи ACA Yellow Cream Pro 3, если я не ошибаюсь, правильное название. Можно обратить внимание, что они с бокс-сокетом, то есть помимо стандартного черри креста, здесь еще имеется дополнительная коробочка, которая якобы должна защитить от пыли. Они смазаны из завода, они линейные. Сейчас будем их менять и посмотрим, как будет звучать клавиатура. Я сделаю в конце видео тест до и после. Возможно, надо заменить спейсбар на тот, который был в комплекте от Newfie. Сейчас протестируем. Так, ну что, вот свечи заменены. Пока по предварительным ощущениям звук чуть-чуть стал лучше, они стали чуть более глубоко звучать, хотя на самом деле они очень похожи. Чуть-чуть более глубокий звук, но они очень похожи на Baby Raccoon Gateron, на самом деле. Но я очень доволен покупкой, они выглядят неплохо. Они, единственное, что похоже, не очень хорошо пропускают подсветку или вообще не пропускают. Но это не такая большая проблема. Вот. В целом звук очень приятный. Будем пользоваться, будем тестировать. Если не понравится, вернемся обратно на Baby Raccoon. Все, всем peace.